Спокойненько, щеночек. Спокойненько. Помогите. Собричечка, приветики, солнышко. Боцман. Спокойненько. Мой ты хороший. Спокойненько, спокойненько. Ой. Ой. У нас с Боцманом нет сил уже бегать. Здравствуйте, мои хорошенькие. Ой, куда ты? Куда? Боцман! Помоги! Боцман, ты чё? Ты чё? Ой! Боцман! Ой, побежали. Ой, Боцман, аккуратней, Сабриночка. Хорошая охотничья собака. Хорошая. Щеночек, нифига себе. Помогите. Ты чё? Хороший. Смотри, это камера. Ой, не облизывай камеру! Ой, мамочки. Ой. Он тебе и пальто порвет. Не порвет. Порвет. Ну дай мне какую-нибудь старую. Нету. Ой. Я думала есть, а я их Ой. повыкидывала. Он меня завалил, все облизал. Так вот, и смотри, порвешь эти какие. Сама знаешь, что будет. Ой, фу, он меня все облизал. Посмотрим, там будет в новостях показано, как в Бразилии ребенок полуторагодовалый загрыз змею. Угу. Позовешь, когда это будет? Нет, не позову. Я отвлекусь и все. Ну, сейчас я. Ой, Боцман. Смотри. Опа!